Привет! Меня зовут Кристина Айва, и добро пожаловать на мой канал. В жизни любого человека, особенно того, кто занимается хоть какой-нибудь деятельностью и делится результатами своей работы в сети, рано или поздно наступает момент, когда какой-то умный или не очень умный человек начинает его критиковать. Это может быть действительно полезный комментарий или банальное хамство. Я условно разделю комментаторов на 4 типа и расскажу, как обычно действую. Сразу отмечу, что далеко не всегда у меня получается спокойно реагировать на критику, абстрагироваться и следовать своим же указаниям. Раньше любой негативный комментарий поднимал во мне просто бурю эмоций и желание окунуть оппонента лицом куда-нибудь. Сейчас же с этим гораздо проще, потому что я научилась фильтровать информацию и прислушиваться к конструктивной критике. Итак, первый тип комментаторов – конструктивные критики. Обычно они указывают на недочеты и, что очень важно, предлагают решения. Именно к таким людям стоит прислушиваться, чтобы стать лучше и учиться на своих ошибках. Это не всегда приятно, но это действительно работает. Второй тип – диванные критики. К такому типу я отношу людей, которые якобы указывают на твои ошибки, но на деле не могут точно сформулировать, что именно им не нравится, и тем более, как это можно исправить. Реагирую я на таких комментаторов по-разному. Либо прошу у них конкретики высказывания, либо просто игнорю. Иногда под личиной диванного критика может скрываться конструктивный, который просто поленился добавить конкретики в свое высказывание или изначально что-то недопонял в твоей работе. И вот тут уже стоит задуматься. Ты плохо объяснил или комментатор не особо сообразительный. Третий тип – вкусовщики. Такие обычно пишут что-то вроде «не зашло» или «не то», ну и все в таком духе. Париться по поводу таких отзывов точно не надо, а вот скорректировать целевую аудиторию или перенастроить таргет можно и даже нужно. И самый последний, четвертый тип – интернет-тролли. Обычно они много матерятся, оскорбляют и поливают грязью все, что им не нравится. Вот таких я сразу кидаю в бан, как советовал один толковый человек по имени Владимир Зотов. А комментарии от интернет-троллей, если есть время, я удаляю. Очень печально, что именно из-за обилия троллей в русскоязычном интернете многие люди, в том числе и мои знакомые, стесняются выкладывать свои наработки, даже если наработки эти просто максимально крутые. Но, как говорил Элберт Грин Хаббард, хочешь избежать критики? Ничего не делай, ничего не говори и будь никем. Думаю, жить и творить станет проще, если мы все будем чуточку терпимее к тем, кто не побоялся показать результаты своей работы. А что ты думаешь по поводу критики? Приходилось ли тебе получать сообщения от интернет-троллей? Делись в комментариях.